І почнемо розгляд в херсонських хроніках цікавого, як на мене, документа, який має назву список населених місць Херсонської губернії. Відображав стан на 1859 рік. І на сторінці 54 відповідалось на питання, а хто проживає в цій губернії. Отже, читаємо. Итак, малорусы составляют в настоящее время, так сказать, основное население Херсонской губернии. Они живут как в городах, так и в селах повсеместно, более или менее значительными сплошными массами или смешанно с великорусами и молдаванами. В этнографическом смысле они имеют, несомненно, господствующее значение. Живя в соседстве с ними, великорусы усвоили себе множество малорусских слов и особенностей говора. Молдаване, хотя и не забыли своего языка, но все почти научились по-малорусски. И наконец, сербы, как первоначального заселения в половине прошлого века, так и позднейшего, в нынешнем веке совершенно слились с малорусами в один народ такі рядки можна знайти в цьому документі, а висновки кожен може зробити самостійно.